जय राधा माधव कुंजा बिहारी। जय राधा माधव कुंजा बिहारी। जय राधा माधव कुंजा बिहारी। जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी। जय गोपी जनवल्लभ गिरिवरधारी। जय यशोदानंदन व्रज जन रंजन। यशोदानंदन व्रज जन रंजन। यमुना तीरा वनचारी। जय राधा माधव कुंज बिहारी। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं, नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं, लसत्कुण्डलं गोकुले व्रजमानं। यशोदाभियुलो फलकवमानं, परमष्टमात्यतो ततो धृत्य गोप्या। रुदन्त
मुहुर्नेत्रयुग्ममृजन्तम् करम्भोजयुग्मेन सातङ्कनेत्रम् मुहुशासकं त्वत्रिरेखाङ्ककण्ठा स्थितग्रैव दामोदर भक्तिवत्ता क्षेत्रेक्षलीलाभिः आनन्दकुञ्जे स्वघोषनिमञ्जन्तम् आख्यापयन्तम् स्वघोषनिमञ्जन्तम् आख्यापयन्तम् तदीयेषिताग्नेषुर्भक्तैर्जितात्वम् पुनः प्रेम संशतावृत्तिवन्दे वरं देवमोक्षं न मोक्षमभ्यं वा न चान्ये वृणे अहं वर्षादपीहा इदं ते वपूर्णातं गोपाल बालम् इदं ते वपूर्णात गोपाल बालम् सदा मे मनसि अविराष्टं किमन्ये इदं ते मुखाम्भोजम् अत्यन्तनीलय वृत्तं कुण्ठलैः स्निग्धरक्तैश्च गोप्या मुश्चुम्बितं बिम्बरक्तधरं मे सदा मे मनसि अविराष्टं लक्ष्यलाभे नमो देव दामोदर अनन्त विष्णु प्रसिद्ध प्रभो दुःख जाल विमग्नम् कृपा दृष्टि विशति दीनं बतानु कृपा दृष्टि विशति दीनं बतानु कृपा दृष्टि विशति दीनं बतानु गृहाणे क्षमामज्ञामेधि अक्षिदृश्य कुहरत में जाओ बद्ध मूर्तैव यद्वत् स्वयमुचितो भक्तिर्भाजो कृतो च तथा प्रेम भक्तिं स्वकाम में प्रयच्छ तथा प्रेम भक्तिं स्वकाम में प्रयच्छ न मोक्षीघ्रमस्ति दामोदरेहा
तु दाम्ने स्फुरद्दीप्ति धाम्ने नमस्ते तु दाम्ने स्फुरद्दीप्ति धाम्ने त्वदीयोदराय विश्वस्य धाम्ने नमो राधिकाय त्वदीया प्रियाय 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 नमो अनंत लीलाय देवाय तुभ्यां नमो अनंत लीलाय देवाय तुभ्यां नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डलं गोकुले प्रजमानं यशोदाभियुक्तकलतवमानं परमष्टमाद्यं ततो नृत्य गोप्या हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
प्रेमानंदे। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्रजकाचार्य अष्टोत्तर शतश्री श्रीमद डिवाइन ग्रेस अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी श्रीला प्रभुपाद की नित्य लीला प्रविष्टोम विष्णुपाद परमहंस परिव्रजकाचार्य अष्टोत्तर शतश्री श्रीमद डिवाइन ग्रेस श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर जगत गुरु श्रीला प्रभुपाद की ब्रह्म मदो गौड़ीय संप्रदाय आचार्य गुरुवर की अनंत गौड़ी वैष्णव वृंद की नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री द्वैत श्री गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड गिरी गोवर्धन की बोलो श्री वृंदावन धाम की श्री वृंदावन धाम की श्री वृंदावन धाम की गंगा माई की जमुना माई की तुलसी देवी की भक्ति देवी की समावेत गौर भक्त वृंद की ऑल ग्लोरीज टू सेवन डिवोटीज ऑल ग्लोरीज टू सेवन डिवोटीज ऑल ग्लोरीज टू सेवन डिवोटीज ऑल ग्लोरीज टू श्री गुरु एंड गौरांग ऑल ग्लोरीज टू श्री प्रभुपाद नमो विष्णुपादाय Can I get my back? Садитесь, наверное, поближе, дорогие преданные, чтобы переводчик не перестарался, чтобы громко слышно, если там не говорить. Hare Krishna. How do you say it in Russian? Slava Prabhupada? Как вы говорите, слава Прабхупаде, по-русски все. Am I pronouncing it correctly? All glories to Srila Prabhupada. Вся слава Шри. So first of all, let me offer my humble obeisances to each one of you who are present here. Прежде всего, позвольте мне предложить свои самые смиреннейшие поклоны каждому, кто присутствует в этом зале. And my thousands and thousands of obeisances to His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. И мои тысячи смиреннейших поклонов Шриле Прабхупаде. And my thousands and thousands of obeisances to our Gaudiya Acharya Guru Varga. И тысячи поклонов нашим ачарьям Гуру Варге. May the words that emanate from my mouth Пусть же слова, которые выходят из моего горла, из моего рта, please Srila Prabhupada and all the present of assembled Vaishnavas. они удовлетворят всех присутствующих вайшнавов и Гуру Парампары. If you do find something that is enlightening, all glories to Srila Prabhupada. The credit goes to Srila Prabhupada and our Acharyas. Если вы найдете что-то, что просветлит вас, ваше сознание, то это только благодаря Шриле Прабхупаде и нашим ачарьям. And if there are any mistakes, I ask for forgiveness, and it will be my foolishness. И если я совершу какую-то ошибку, то это только благодаря моей глупости и моему несовершенству. I'm extremely fortunate to be invited here to speak amongst the Russian devotee group. Я очень исключительно счастлив присутствовать здесь и говорить здесь среди русских вайшнавов. So our topic that we have chosen today and for the next 3 days, total 4 days, is the explanation of the Damodar Ashtakam. И тема нашего разговора в течение 4 дней. Сегодня первый день, еще 3 дня мы будем обсуждать тему Дамодара Аштаки. This Damodar Ashtakam, we all sing it in every Kartik. Каждую картику мы поем Дамодара Аштаку. And especially our Gaudiya Vaishnava Acharyas have taken special interest in this Ashtakam. И наши Гаудия Ачарьи предъявляют особый
предъявляет особое внимание Дамодара Аштаке. And there is a very, very special reason for this. И существует очень специальная причина для этого, особенная причина. Many of our Gaudiya Acharyas have written wonderful commentaries on this Damodar Ashtakam alone. И только лишь на эту Дамодару Аштаку многие наши ачарьи написали специальные комментарии. Our Srila Prabhupada has given wonderful purports in the 10th canto, chapter number 9 and 10, about this Damodar Leela. И наш Шрила Прабхупада также дал свои комментарии на Дамодара Аштаку в 10-й песне Шримад Бхагаватам, в главах 9 и 10. Also, the topmost of all the Goswamis, the 6 Goswamis of Vrindavan, Srila Sanatana Goswami, has given a wonderful commentary called the Dig Darshini. И также самый глава 6 Госвами Вриндавана, Санатана Госвами, он тоже дал свои комментарии на Дамодара Аштаку Дик Даршан. Dig Darshan. В своей книге Дик Даршан. And also, we find this Damodar Leela in Jiva Goswami's Gopal Champu chapter 8. И также мы находим упоминание о Дамодара Аштаке в работах Дживы Госвами, племянника Санатаны Рупы Госвами, в его книге Гопала Чампу. Also, many commentaries have been written on Damodar Ashtakam, including Thakur Bhakti Vinod, Bhakti Siddhanta Prabhupada, and also Prabhupada's Sannyas Guru, His Holiness Bhakti Pragyan Keshav Maharaj. И также многие ачарьи писали о Дамодара Аштаке, такие же, как Бхактивинода Тхакур, Бхакти Сиддханта Сарасвати Тхакур, а также саньяса гуру нашего Шрилы Прабхупады Кешава Bhakti Pragyan Бхакти Прагьян Keshav Maharaj. Yes. So this is an amazing, amazing Ashtakam. Это исключительно замечательная аштакам. Ashtakam means there are 8 verses. Аштакам означает 8 шлок. Ашта это 8. So we are singing, for example, every morning in Mangalarti, Gurva Ashtakam. Например, каждое утро на Мангаларати мы поем Гурва Аштакам. 8 Samsara, шлок. Samsara Davanal, and Vande Guru Sri Charanaravindam 8 times. Мы поем это 8 раз. Like that, we also have the very famous Chaitanya Sri Chaitanya Shishtashtakam. И также мы имеем знаменитую Чайтанья Шикшаштакам. So that also has 8 verses. И также это Шикшаштакам, там 8 шлок. In this month of Kartik, В этот месяц Картики we are extremely fortunate мы исключительно удачливы to be here in Sri Vrindavan Dham быть здесь, в Шри Вриндаване Дхаме. and to light the lamp every evening И зажигать лампу каждый день to Lord Damodar для Господа Дамодара and sing the Damodar Ashtakam и петь Дамодара Аштака. or hear the prayers of Damodar Ashtakam. Или же слушать молитвы Дамодара Аштака. This month is also known as Urja month. Этот месяц также известен как Урджа, месяц Урджа. So Urja means great, magnificent, И Урджа означает что-то очень великое, значительное. splendorous. То, что вот расширяется и сияет. And this month is also known, Srimati Radharani is also known as Urjeshwari. И Шримати Радарани известна также под именем Урджешвари. Yes. And because she is the greatest, Потому что она самая великолепная. she, to please Srimati Radharani, she gets pleased very quickly, especially if we sing Damodar Ashtakam and we narrate Damodar Leela in this month. И Шримати Радарани очень удовлетворена, когда кто-то, или мы все слушаем Дамодара Аштаку, поем ее, а также рассказываем лилы о Господе Дамодаре. This Damodar Ashtakam, our Acharya's comment
that it is sort of a commentary or a conversation between Naradji and Shaunak Rishi. И согласно нашим ачарьям, Дамодара Аштака – это на самом деле разговор между Шаунака Риши и Narad Muni. Нарада Муни. Это разговор, беседа. Actually, it is a conversation Это беседа between Narad Muni and Shaunak Rishi, между Нарадой Муни и Шаунакой Риши, which is mentioned in the Padma Puran. которая упоминается в Падма-Пуране, которая является одной из древнейших. And we don't even know in which yuga it was. И мы In some Satya Yuga. даже не можем представить, в какой юге это происходило, в какой-то одной из сатья-юг. And one great devotee by the name Satyavrat Muni, И один из величайших преданных под именем Сатьяврата Муни, he made this conversation into this poetry called Damodarashtakam. он эту беседу между Нарадой Муни и Шаунакой Риши он превратил в поэму, в эти 8 шлок. Yes. So, also, this Damodarashtakam, the Acharyas have analyzed it very deeply, and some of the Acharyas have found that it is a conversation, a subtle conversation between Krishna and Satyavrat Muni. И наши ачарьи, которые изучали в деталях эту Дамодара Аштаку, они говорят, что на самом деле это тончайшая беседа между самим Господом Кришной и Сатьяврата Муни. And as we go through all the verses, И когда мы проходим через все эти шлоки, there is a very important link. там существует очень интересная связь. And if we understand the link very nicely, Если мы поймем эту связь между шлоками очень хорошо, then we will understand that this is a wonderful conversation between Krishna and the poet Satyavrat Muni. и тогда мы поймем, что на самом деле это очень тонкая беседа между самим Господом Кришной и Сатьяврате Муни, который написал эти шлоки. But before we go into the Damodarashtakam, Но прежде чем мы пойдем дальше, углубимся в Дамодара Аштаку, we have to first get into the Leela that happens just before where the Damodarashtakam begins. так что прежде чем мы углубимся в Дамодара Аштаку, мы должны углубиться в лилу, открыть эту лилу, которая на самом деле является причиной возникновения этой аштаки. Then we will even relish the Damodarashtakam even more. И тогда мы будем наслаждаться и смаковать эту Дамодара Аштаку еще более глубже. Мы оттуда извлечем больше нектара. So, for that, we will take some nice, this Leela of Damodar from Srimad Bhagavatam, 10th canto, chapter 9 and 10. И для этого мы сейчас рассмотрим эту Дамодара Лилу, которая представлена в 10-й песне Шримад Бхагаватам в главах 9 и 10. And especially И особенно, from Jiva Goswami's Gopal Champu, из работы Дживы Госвами Гопала Чампу, chapter 8. глава 8. So, in Gopal Champu, Jiva Goswami's Gopal Champu, it is mentioned В Гопала Чампу в работе Дживы Госвами упоминается, that in Golok Vrindavan, что на Галоке Вриндавана so we have this Vrindavan called Bhaumya Vrindavan, этот Вриндаван называется земной Вриндаван, and then there is Golok Vrindavan. а существует еще Галока Вриндавана. Now in Golok Vrindavan, every day there are two Gopas. Гопас. И там на Галоке Вриндавана на самом деле два гопа, пастуха. Yes, their names are Snigdha Kantha И имена их Снитка Канта and Madhu Kantha. и Маду Канта. Snigdha Снита означает means soft, очень мягкий. and Kantha means Канта означает, nice voice or nice throat. это означает красивый голос или хорошее горло. We call this what? Kanti Mala. Вот это называется кантимала, Where does it go? Around the Kantha. потому что оно Around идет the вокруг neck. канты, вокруг шеи.
So Snigdha Kantha, Снитга Канта, very soft voice, очень мягкий голос. and Madhu Kantha. И Маду Канта. Madhu means sweet. Маду означает очень сладкий. His brother is Madhu Kantha. Его брат Маду Канта. Both these brothers, Эти два брата, they come early in the morning, они рано утром приходят. and when Nanda Baba and the senior Gopas, his family wakes up, И когда Нанда Баба и старшие Гопи и Гопас, они просыпаются, in Golok Vrindavan, they start narrating different leelas or pastimes of Krishna. и первым делом, чем они занимаются, они начинают рассказывать о прекрасных лилах Господа, которые происходят там. So one time, these two brothers, И однажды эти два брата they started narrating начали обсуждать the Damodar Bandhan Leela, Дамодар Бандан Лилу, начали обсуждать. meaning the Leela where Damodar Krishna was tied by Mother Yashoda. И эта лила на самом деле означает, что Ешода мама, она связала Кришну, живот Дамодар, живот Господа Кришны узами любви. So whatever pastimes Krishna performed here on this Bhaumya Vrindavan, Все лилы, которые Кришна проводил здесь, на земном Вриндаване, every day in Golok Vrindavan, каждый день на Галоке Вриндавана, Snigdha Kantha and Madhu Kantha are narrating these wonderful pastimes. Снитха Канта и Маду Канта рассказывают на Галоке Вриндавана. So it so happened one day И так случилось, что однажды, during Diwali time, во время Дипавали, yes, they were actually, the Vrajvasis in Gokul were preparing for a very big festival. в Бриджабасе, в Гакуле готовились к очень большому фестивалю. So what is the festival that comes after Diwali? И какой же фестиваль подходит после Дипавали? Кто знает? Гавардхан Пуджа. Yes, but not back then. Not that time. Not that, Not yet. но не в то Because время, не тогда еще. Krishna, at that time when the Damodar Leela took place, Потому что когда Дамодара Лила проходила, he was only 2.5 years old. ему было всего 2,5 годика. And when then Govardhan Leela took И place, когда Гавардхана Лила проходила, he was 7 years old. ему уже было 7 лет. And at that time, the big festival that they were going to prepare after Diwali the next day was Indra Puja. И тот величайший фестиваль, к которому готовились в Бриджабасе после Дипавали, на самом деле была Индра Пуджа. So Mother Yashoda Мама Ишода had sent all her servants to her brother-in-law, Nanda Baba's older brother, Upananda's house. она отправила всех своих сыновей, Ишода мама отправила к старшему брату Нанда Бабы Упананде. It's a big festival, Это величайший фестиваль. so they need a lot of help И они to organize it. И они нуждались в очень большой помощи для того, чтобы правильно провести. And we know from our practical experience И мы знаем из нашей практической жизни, that when we have a big festival like Kartik, tomorrow we have Rath Yatra in Vrindavan, что когда у нас большой фестиваль, например, как how Картика, much seva is required. или Джиганатха Рата Ятра, который будет происходить завтра, сколько нужно помощи. So Mother Yashoda sent all her servants, including Rohini Mata, И она отправила всех своих слуг, не сыновей, слуг, она всех отправила к Упананде, Upananda's house, Упанан- the до older Упананды, brother of Nanda Maharaj. который является старшим братом Нанды Бабы. And at that time, that night of Diwali, she had milked some wonderful cows that were very special in her house. И в эту ночь у нее там было очень много молока от специальных коров надоек. Nanda Baba had hundreds and thousands of cows. У Нанда Бабы тысячи коров. As a matter of fact, it is said that when Krishna appeared, И говорится, что когда Кришна появился, Nanda Baba gave 900,000 cows in charity to the Brahmins. 900,000, Yes. то когда Кришна родился, то Нанда Баба дал браманам 900 тысяч коров в So- подарок.
Can you imagine how many cows he must have had? Вы можете представить тогда, если он делает такие подарки, сколько на самом деле он имеет коров. So he had very big Goshala. И у него была огромная гошала. But he had a very small, Mother Yashoda had a very small Goshala with 5-6 special cows in her own house. В своем собственном доме мама Ешода имела свою собственную гошалу, где находилось всего 5-6 коров, очень специальные. And these were very special cows. И эти были очень специфические коровы. And they gave the sweetest milk. И они давали сладчайшее молоко. Gauri, Pishangi, Mridangamukhi, Jamune, these were the different names of these cows. И имена этих коров были тоже специальные. Гаури, Мриданги, Mridangamukhi. Мридангамухи. Mridangamukhi means the face of the cow was like a mridanga. И это означает, что лицо коровы было похоже на мридангу. Pishangi. Вишанги. Pishangi. Вишанги. Yes. Вишанги. Dhauli. Гаури. So these were some of the cows Эти имена были вот имена этих коров. that gave the sweetest milk. Они давали сладчайшее молоко. And then Mother Yashoda, because all the servants were gone, И поскольку все слуги ушли к Упананде Прабху, she is Nandarani. но она Нандарани, она Queen. царица Нанда Бабу. So obviously she has a lot of servants. И поскольку она королева, царица, то она, у нее, естественно, очень много слуг. But all the servants were gone that day. Но она в этот день всех своих слуг отправила к Упананде Прабху. Yes. And she personally milked those cows. И она лично, сама своими руками начала доить своих специальных коров. And she put that milk in the kitchen for the next day to make into the sweet yogurt. И когда она надоила коров и собрала это молоко в специальные горшки и поставила их на кухне, чтобы на следующий день получить сладчайший йогурт. Then that night, Lala in Vrindavan, in Gokul, they call little baby Lala. И в эту ночь Лала так называют маленьких детей в Браджапоне. Tell me if I'm wrong, what is the word for the baby they call? Ребенок. No, like Very small. babushka? No, that is the Бабушка means grandmother. grandmother. But Yeah. there's another word for a grandchild. What is it? Something Внук. very sweet word. Как называют вот внука? Как можно назвать внука по-русски? Вот очень такой очень красивый, сладкий. Something similar. Yeah. So Тоже очень похоже на Лалу. Lala. Ляля. Okay. Lali. So Lala is for a boy, and for a nice sweet girl is Lali. И для мальчика называют Лала, а маленькую хорошенькую девочку называют Лали. So now Lala and Mama Yashoda, they go to sleep that night. И, They're all by themselves in the house. и в эту ночь Лала, то есть Кришна, Гопал и мама Ешода заснули в эту ночь. And next day in the morning, И на следующий день утром, very early, очень рано утром, maybe like around 2:30 or 3 in the morning, very early, может быть где-то 2:33 часа утра, Mother Yashoda wakes up. мама Ешода проснулась. And she has a little Lala baby sleeping next to her. И вот этот маленький Лала, хорошенький мальчик Гопал, спал And рядом с ней. she looks at her Gopal, Она посмотрела на Гопала, and she is just simply looking and looking at the sweet little Lala. и она смотрела и смотрела на своего маленького Лалу. And she is feeling so much love that out of happiness, tears are coming out of her eyes. И она ощущала такую материнскую любовь и радость, что слезы катились по ее And she лицу. takes, in Gopal Champur is described, she takes her hand and she, on the head of Lala, she nicely caresses Lala's head И она прикасалась к голове своего Лала и гладила его по голове. and gives him very soft kisses. И очень-очень мягко целовала его лицо. And she's saying to Lala in her mind, Lala, please sleep. I have to go to the kitchen. I have a lot of work today. И в своем уме она говорила: мой дорогой Лала, пожалуйста, спи, у меня так много дел на кухне.
I don't want to wake you up now. It's very, very early in the morning still. Я не хочу, чтобы ты просыпался сейчас, потому что очень-очень рано утром еще. But your Mai, your mother, wants to make the sweetest makhan for you, the sweetest butter for you. И твоя мама хочет приготовить для себя сладчайший макхан, или то, что мы пробуем каждый день вечером в храме, после это масло, специальное масло, взбитое масло, которое называется макхан. Because I have heard Mother Yashoda saying that all the gopis are complaining in Gokul that you are coming to their house and stealing butter. Потому что я слышала, здесь, в Абраджапуме, все гопи жалуются на тебя, что ты бегаешь по чужим дворам и воруешь масло. And I don't really believe them because your father, Nanda Baba, Nanda Maharaj, has got thousands of cows and we have so much milk and we have so much butter in our house that we even sell and we send it to Kamsa in Mathura. И я на самом деле я не верю этим гопи, потому что на самом деле ты сын Нанда Бабы, царя Вайши, коров. И у него тысячи коров. И мы даже продаем излишки молока и масла даже Камсе в Мадхуру. So why would you steal? They are just complaining. И они просто жалуются, от нечего делать на самом деле. Зачем тебе воровать, когда у нас столько у самих масла и молока? But maybe there must be something in the complaint. Но должно быть, наверное, что-то в этой жалобе этих гопи, то, что они жалуются. Because the gopis make the butter with their own hands. Потому что гопи делают масло вручную, собственными руками. Maybe I don't make butter with my own hands, and because my butter is made by the servants, you don't like it. Может быть, то масло, которое готовят мои служанки, тебе не нравится. So today I will bake butter with my own hand for you, Lala. Поэтому, мой дорогой Лала, сегодня я сама своими собственными руками приготовлю для тебя масло. So she wakes up early and she is looking at her Lala, and her Lala is so beautiful. Jiva Goswami describes his eyes like long blue petals. И она смотрит на своего Лалу, он так красив, у него глаза похожи на long blue lotus. Окей. Что его глаза похожи на лепестки длинного голубого лотоса. Blue lotus petals. Лепестки голубого лотоса. Has anybody seen a blue lotus before? Кто-нибудь видел раньше голубой лотос? It's very rare. Это очень-очень редкость большая. And she's looking and looking and looking. Она смотрела и смотрела на своего And she лотоса. doesn't want to leave И она не хотела оставлять. because she has never left him in the morning like this. Потому что она никогда не оставляла его одного рано утром. But she has to go in the kitchen, she has to take a bath. Но она должна была идти, принимать омовение и потом идти на кухню. So she takes a nice bath and it is Diwali day, New Year for them, Indra Puja, so she wears nice silk sari. И поскольку это Дивали, она приняла очень хорошее омовение и потом одела необычайно красивые шелковые сари на себя. And she wears some nice golden bangles, И new она jewelry. одела на себя очень красивые и очень ювелирно оформленные красивые драгоценные браслеты. And she wears some nice new ankle bells on her lotus feet. И она на свои лотосные стопы одела прекрасные новые эти ожерелья, ножные колокольчики. And she goes into the kitchen. И она пошла на кухню. And she yesterday had made last night a beautiful, huge pot of sweet yogurt. И поздно вечером прошлую ночь перед сном она сделала огромный большой чан сладкого йогурта. And then she puts the churning rod inside the pot. И она в этот большой вот этот чан она поместила специальное существует как палка, которая вращается внутри этого. And then she starts churning the yogurt to start to make butter. И она начала делать йогурт, масло из йогурта, масло. And when she starts, there is a very nice singing by her.
И во время этого, когда она пахтала этот йогурт, из него получалось масло, все это время она пела. She does wonderful kirtan. Она делает замечательный киртан, Ешода мама. So what does kirtan mean? Что означает киртан? Kirtan comes from the main word kirti. И слово киртан происходит от главного слова, основного слова корня кирти. And kirti means to glorify. И кирти означает прославлять. And what was she glorifying? И что же она прославляла? She was glorifying a little Lala. И на самом деле она прославляла своего маленького Лалу. She was thinking that when you are only 6 days old and Putna came,